На ремонте стиральная машина Bosch Max 5. Отработала более 15 лет. Клиент жалуется у нас на то, что нет нагрева. Диагностика показала, что пробитый тен. Хочу обратить внимание, тен наш взорвался. Вообще, чем это чревато? Во-первых, поражение током. Во-вторых, это может быть причиной пожара. И вообще, когда нагрева нету, так таковой качественной стирки не происходит. Все происходит в холодной воде. Так, мы сейчас ставим новый тен, запускаем, все перепроверяем и едем, опять же, на следующую заявку.